отношения и к десятине и к Богу. Поэтому общих рецептов и общих стандартов не бывает. То есть каждый имеет свое отношение к Богу и к этому вопросу. За 20 лет всякого было, всякое происходило, но я хочу вспомнить такой момент, что в 1993 году я был занят по работе, жил в Ирпене, и ездить в церковь в Октябрьский дворец было сложновато. Я приносил свою десятину в православную церковь. И однажды мне служительница этой церкви говорит, ну десятина это было ветром в Ветхом Завете. Сейчас мы уже живем по-другому, и она не обязательна. И это мне как-то так засело в голове, думаю, как же так, мы в у меня желание приносить десятину, я вижу, что все дают десятину. Повел. А тут вот такое. И э, вот сегодня готовлюсь, я нашел такой материал, что десятина это не только повеление, которое Бог дал через Моисея. Еще до Авраама люди знали, что нужно, э, для того, чтобы быть успешным, нужно отдавать десятую часть. Это основа духовного и материального процветания. И Авраам, если вы помните, по Библии отдал Мелхиседеку э, десятину э, от э, того, что он э, завоевал э, в своем походе. То есть это был яркий такой первый пример десятины, и он говорит о том, что это было еще до того, как Бог начал создавать свой народ через Авраама. Вот это вечный закон. Мы приходим в церковь, мы ищем преуспевания духовного, физического и материального. И мы ищем полноты и раскрытия наших способностей, заложенных в нас Богом от рождения. Так вот, один из путей к этому это наша верность десятине. И почему? Потому что десятина это прекрасный способ присоединиться к тому, что делает Бог в этом мире. Потому что эти средства позволяют всем пунктов послушайте внимательно. Первое, приводить людей к спасению. Ну, без, понятно, средств таких это, э, материальных э, выполнить это сложно. Второе, строить и развивать церковь, тело Христа, тоже понятно. Третье, служить бедным, больным и пожилым одиноким людям, это тоже понятно. Четвертое, обеспечивать средствами пастора и служителей, которые постоянно на постоянной работе в церкви. То есть у них нет других источников дохода, кроме того, что э, мы э, приносим, и то, что мы э, готовим и жертвуем <как> Пятое. Оплачивать аренду помещений, которые церковь использует для служений своих. Но это тоже понятно, потому что этот зал, вы понимаете, он не бесплатный. И все остальные наши помещения. Шестое. Поддерживать евангелистов и миссионеров. Но это не только те, которые уезжают э, куда-то, это те, и которые приезжают к нам, и которые несут слово веры, которые развивают в нас э, близость к, к Божьему Слову и к Богу. Это те люди, которые двигаются э, и поднялись на Украине, но ну, Бог и приводит к нам, и поднимает на Украине таких людей, которые... Евангелизируют и несут Слово. И седьмое ⁇ это поддерживать проповедь Евангелия на радио, на телевидении и других средствах массовой информации. То, без этого тоже, без финансовой поддержки эти вопросы невозможны вообще. Вот, то есть очень много вещей Бог делает на Земле, но Он делает это через нас потому что он ожидает, что мы будем в этом ему помощниками. Десятин — это возможность для нас стать партнерами Бога в исполнении Его воли и плана на земле. И понимание этого приносит радость и удовлетворение. Кто давно в этом, тот знает, что это такое. И когда ты делаешь это, то Бог воздает тебе и радость, и, и, и такое уверенность уверенность дает бог при этом но это также открывает небесные окна через которые на нас отливается материальное благословение вот. и для меня всегда было немножко загадкой почему люди которые еще не знают бога говорят вот я бы я бы хотел бы приносить и давать Ну как же так но даже слова не знает но вот уже внутри таких людей люди, которые скажем пропускают для, через себя большие какие-то финансовые потоки они инстинктивно приходит к тому, что нужно где-то что-то э, отдавать для того, чтобы у тебя все было хорошо. И много таких есть свидетельств, и это еще раз подтверждает о том, что этот закон вечный. И Бог обещает на практике, что наша работа, если мы даем десятину, будет востребована и хорошо оплачена. Наша продукция затронет сердца людей, и они будут покупать произведения наших мыслей и нашей души. Только отдавайте ему свои десятины, и он позаботится о нас. И опыт многих людей говорит, что люди, верные в десятине, получают больше, чем финансовые возможности. Их дела идут лучше, и кроме того, многие духовные благословения приходят. И близость к, с Богом, и более крепкое здоровье, и чувство удовлетворения и уверенности в жизни.